Блин, уйди отсюда. Как крадется ко мне. Все, короче, всем привет, вам на канал ЛПшники. Там что-то на заднем фоне что-то творится. Ладно, пофиг. И сейчас я на природе. И let's go. Ну как на природе? Для меня в огороде. А для Пэта что там творится? А для Пэта на природе. Ну, скоро мы идем на природу жарить шашлыки. И опять этот глупый кот. И да, для меня сегодня устраиваем фотосессию. И да, сейчас я нахожусь в траве. О боже. Всем приветушки. Да, я сейчас знаю, что будет не очень хороший такой кадр, но я увидел собаку и испугался. Мне стало страшно, она так резко пришла ко мне. Смотрите, где я сняла свою обувь. Я убежала от собаки. Я испугался. Ладно, надену чью-то обувь. Шучу, это мамина. Посмотрим, где тут этой собаки. А я ее вижу. Сори, то, что другой пэт, потому что я этого пэта уронила на улице. Сейчас его грызет собака. Ага, не поверите. Сейчас я пойду отгонять эту собаку. Окей, ну ладно, всем пока. С вами был канал ЛПшники. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И не забывайте про комментарии.